мощный ритуал на неугасающую любовь на всю жизнь. Ритуал могут использовать и женщины, и мужчины. Можно использовать его, если в ваших отношениях начались проблемы, или даже если вам кажется, что уже все сломано и ничего поправить нельзя. А можно исполнить этот ритуал, чтобы укрепить отношения, не дожидаясь, пока чувства начнут охладевать. Меня зовут Георгий, я практикующий маг. Приветствую вас на своем канале. Здесь я выкладываю реальные ритуалы, сила которых сфокусирована в видеозаписи. Просмотр видео – это вся магическая работа, которая от вас требуется, чтобы использовать силу моей магии. При просмотре соблюдайте простые правила. О них я подробно написал в своем телеграме. Там я веду канал для тех, кто интересуется магическими лайфхаками на каждый день, прогнозами на Таро и хочет использовать простые заговоры самостоятельно, чтобы решать текущие задачи. Подписывайтесь, следите за новостями. Используйте магию себе во благо. Заклинание этого ритуала закрепляет любовь между двумя людьми и в материальном мире, и на уровне тонких энергий астрального мира. Это как обряд венчания, только он имеет не символический смысл, а практическую силу. Лучше всего заклинание работает, если между вами уже есть отношения или вы недавно расстались. Заклинание на вечную любовь поможет в случае, если сейчас ваши отношения в кризисе. Но суть этого ритуала в упрочнении отношений. Поэтому вы можете его использовать, если любите человека и уже поняли, что хотите прожить с ним всю жизнь. То есть используйте ритуал, чтобы перевести вашу любовную связь на новый уровень близости и духовного единства. Чтобы магия точно подействовала, посмотрите это видео 3 раза. Но не более 1 раза в сутки. Если вы используете заклинание в ситуации кризиса любви, то эффект будет явным и проявится в течение нескольких дней. Если вы обратились к этому заклинанию для укрепления любви, то эффект будет более плавным. Но уже очень скоро вы заметите, ощутите сердцем, что связь между вами и вашим любимым человеком стала крепче, и вы стали ближе друг к другу. Если что-то не сработает, и вы не заметите улучшений, напишите мне в личку. Контакты под видео. Я доведу вас до желаемого результата. Сейчас подпишитесь на мой YouTube-канал. Это будет подтверждением вашей готовности воспользоваться заклинанием. Так нужно для энергоплана. Иначе моя магия не сработает. Две души, как две звезды. Между ними след найти. Владыка времени, Сатурн-паук. Владыка связи и созидания. Из пыли алмазной нить сплети. Нить прочную, как небесный круг, как саму нить всего мироздания. Новую нить сердцем нарекаю, в лунную ртуть ее окунаю. Да не разрежет ее серпом, ни восходящим, ни нисходящим столпом. Будет текучая, неразрывная, как вода, ускользающая, непрерывная навсегда. Нить, связующую душой, нарекаю. В золото солнечное ее окунаю. Да не испепелит ее и не расплавит. Ни власть, ни зависть, ни глаз лукавый. Будет пронзительная, сплошная, как пламя. Никогда не устанет, да не присытится нами. Слово змея сбросит кожу и вновь молодая. Словно земля остывает и вновь расцветает. Словно символ, который нельзя стереть. Будет вечно держать и беречь. Две души, как две звезды, между ними след найти. Владыка времени, Сатурн-паук, владыка связи и созидания, из пыли алмазной нить сплети, нить прочную, как небесный круг, как саму нить всего мироздания. Новую нить сердцем нарекаю, в лунную ртуть ее окунаю. Да не разрежет ее серпом, ни восходящим, ни нисходящим столпом.
будет текучая, неразрывная, как вода, ускользающая, непрерывная навсегда. Нить, связующую душой, нарекаю, в золото солнечное ее окунаю. Да не испепелит ее и не расплавит. Ни власть, ни зависть, ни глаз лукавый. Будет пронзительная, сплошная, как пламя. Никогда не устанет, да не присытится нами. Слово змея сбросит кожу и вновь молодая. Словно земля остывает и вновь расцветает. Словно символ, который нельзя стереть. Будет вечно держать и беречь. Две души, как две звезды, между ними след найти. Владыка времени, Сатурн-паук, владыка связи и созидания, из пыли алмазной нить сплети, нить прочную, как небесный круг, как саму нить всего мироздания. Новую нить сердцем нарекаю, в лунную ртуть ее окунаю. Да не разрежет ее серпом, ни восходящим, ни нисходящим столпом. Будет текучая, неразрывная, как вода, ускользающая, непрерывная навсегда. Нить, связующую душой, нарекаю, в золото солнечное ее окунаю. Да не испепелит ее и не расплавит. Ни власть, ни зависть, ни глаз лукавый. Будет пронзительная, сплошная, как пламя. Никогда не устанет, да не присытится нами. Слово змея сбросит кожу и вновь молодая. Словно земля остывает и вновь расцветает. Словно символ, который нельзя стереть. Будет вечно держать и беречь.